Добрый день, мои дорогие! Добро пожаловать ко мне на кухню! Сегодня буду готовить торт-арбуз. Простой, вкусный, создающий летнее настроение. В составе торта зеленый бисквит с моим любимым шпинатом, йогуртовый крем и желе. Окрашивать бисквит в зеленый цвет я буду шпинатом. Возьму 100 граммов листьев свежего шпината, залью крутым кипятком и оставлю на 5-10 минут, чтобы шпинат стал помягче. Тем временем подготавливаем форму. Я буду выпекать бисквит в форме для тартов диаметром 26 см. Бортики у такой формы наклонные, ребристые, и бисквит действительно будет похож на полосатый арбуз. Форму обильно смажу сливочным маслом и просыплю мукой. Лишнюю муку стряхну. Шпинат отожму, волью примерно 80 мл молока и разобью в блендере в однородную массу. Для рецепта нам понадобится 125 мл. Итак, для бисквита нам понадобится 125 мл либо молока, подкрашенного шпинатом, либо молока, подкрашенного пищевым красителем, 120 граммов сахара, 100 мл растительного масла, 180 граммов муки, 2 средних куриных яйца, пакетик разрыхлителя для теста 10 граммов, пакетик ванильного сахара 8 граммов и щепотка соли. Смешиваем муку и разрыхлитель, смешиваем как можно тщательнее, чтобы разрыхлитель равномерно разошелся по объему и бисквит поднимался ровно. А затем просеиваем. Куриным яйцам всыпаем щепотку соли и взбиваем с сахаром и ванильным сахаром в светлую воздушную массу. Всыпаем ванильный сахар и в несколько приемов добавляем сахар. Несколько приемов вводим растительное масло. И несколько приемов добавляем молоко со шпинатом. И в последнюю очередь вмешиваем муку с разрыхлителем. Можно вмешивать при помощи миксера, но только быстро, аккуратно, на малых оборотах, чтобы тесто не переработать. Миксер я постоянно включаю и выключаю, чтобы добиться малых оборотов. Вот такое негустое льющееся тесто получается в результате. Выливаем в форму. Форму можно несколько раз прокрутить, чтобы разогнать тесто к краям формы, и бисквит в результате получился ровным. Выпекаем бисквит предварительно разогретый до 180 градусов Цельсия духовке. Печется он около 20 минут. Готовность определяем либо легким надавливанием пальцем на середину, палец не должен проваливаться, либо при помощи деревянной палочки. Из бисквита она должна выходить чистой, без следов теста. Даем бисквиту минут 10 подостыть и затем достаем из формы. Остывший бисквит я зачищу, поскольку сверху, как правило, коричневая корочка, а внутри бисквит яркого зеленого цвета. И выберу часть середины, чтобы в центре создать углубление. Делаю это для того, чтобы крем не очень возвышался над бисквитом, и торт был больше похож на разрезанный арбуз. Как вариант, этого можно не делать. Для крема нам понадобится 400 мл жирных сливок для взбивания жирностью 33 либо 35%, 200 граммов любого йогурта, 120 граммов либо по вкусу мелкого сахара или сахарной пудры, 10 граммов быстрорастворимого желатина, 80 мл молока для его замачивания и пакетик ванильного сахара 8 граммов. Всыпаем желатин в молоко и оставляем на некоторое время набухнуть. А затем аккуратно прогреваем, чтобы желатин полностью растворился. Вливаем в йогурт, размешиваем. Всыпаем ванильный сахар и большую часть сахарной пудры. Примерно пятую часть сахарной пудры я оставлю. С этим сахаром я взобью сливки. Размешиваем и пока оставляем. Достаем из холодильника сливки. Еще раз напомню, что для того, чтобы сливки легко и охотно взбились, они обязательно должны быть жирными
и обязательно должны быть очень холодными. Поэтому до того момента, когда вы начнете работать со сливками, сливки обязательно должны быть в холодильнике. Взбиваем сливки с оставшейся сахарной пудрой до устойчивого состояния. Аккуратно вмешиваем взбитые сливки в йогурт, и крем готов. Выкладываем крем на бисквит, разравниваем. Бисквит я предварительно не пропитывала, поскольку в составе бисквита много растительного масла. И, на мой взгляд, он не требует пропитки, он и так получается сочным. Но при желании вы, конечно же, его можете предварительно пропитать. В центре крема создаем углубление для желе. Создать его можно разными способами. Мне удобно тарелочкой. Я подобрала тарелочку, чтобы оставались края крема шириной примерно в 1,5 см. Завернула ее в пищевую пленку. И вот таким образом очень аккуратно вдавила в крем. Убираем торт примерно на час в холодильник для стабилизации крема. Сверху торт я залью готовым клубничным желе из пакетика. По инструкции пакетик желе нужно растворить в 500 мл горячей воды, что я сейчас и сделаю. Но для заливки торта нам понадобится всего 100-200 мл. Добью, чтобы полностью растворился, и дам остыть до комнатной температуры. Для арбузных косточек я возьму 20 граммов темного шоколада, его аккуратно растоплю, переложу в небольшой кондитерский мешок, отсажу шоколадные капли и дам полностью остыть. Как вариант можно использовать готовые шоколадные капли, которые продаются в кондитерских магазинах. Достаем из холодильника торт, аккуратно достаем тарелочку. Снимаем пленку. В углубление заливаем остывшее клубничное желе и раскладываем шоколадные капли. Убираем торт на несколько часов в холодильник, чтобы он полностью застыл. И торт готов. Торт получился очень ярким, красочным, летним и очень вкусным. Приготовьте, попробуйте. Очень надеюсь, что и вам он тоже понравится. Спасибо, что были со мной, смотрели видео, и всего вам самого-самого доброго. До новых встреч, до новых видео.